расскажу про то, как умер кот, который нам известен как No Cat. Короче, да. В общем, на 16-м году жизни Маркиз стал себя плохо чувствовать. Сейчас я забыла. На 16-м году жизни Маркиз стал себя плохо чувствовать. Начались судороги, отказывался есть и пить. Чтобы не мучить животное, пришлось его усыпить. В Перми умер кот, которого звали Маркиз, известный во всем мире как No Cat. Видео с домашним животным появилось в интернете в 2011 году. На сегодняшний день оно собрало более 12 миллионов просмотров. Как сообщает 59.ru, кот умер на 16-м году жизни летом 2018 года. У Маркиза начались конвульсии и судороги. Кот отказывался есть и пить. Ветеринары посоветовали его хозяину не мучить животное и усыпить. На видео, которое сделало Маркиза одним из самых популярных животных в интернете, кот очень эмоционально реагирует на ребенка. В 2011 году ролик с No Cat вошел в топ YouTube и Reddit. Всем пока.